Давайте эту самую чагу и заварим сейчас в кружке на костре. Так как мы с вами бушкрафтеры, а бушкрафтеры по своей сути являются бомжами в мире туризма, у них нет ни специальных подвесов, ни подставок для кружек или котелков. Поэтому, используя все свои инженерные знания, мы должны выставить камушки вокруг костра так, чтобы кружка с них не падала. Настоящие бушкрафтеры едят только то, что находят в лесу. Ждем, пока закипит и настоится. Ну что, чага покипела у нас примерно 15 минут. На выходе мы получаем вот такой напиток темного цвета. И теперь мы можем его употребить. За меня.